Скраббэдди. Есть! Ты повелся опять на эту штуку. Опять. Ей, всем привет, дорогие друзья! С вами Димас, Серега, Крошка, Окрошка. Пацаны, скажите веселые слова. Всем привет. Привет. Давно у нас не было рубрики «Угадай аниматроника по звуку», потому что не было новых пилпаков. Но теперь добавили крутецких много пилпаков, которые пацаны просто не должны сегодня угадывать. Если пейте, кушайте, приятного аппетита, а я сегодня мочу пацанов. Походите. Классная озвучка, просто на высоте. Да. Ну что, 5 секунд. Ну, пацаны, я даже с первого аниматроника не могут угадать. Но если вы подсмотрите, я буду обижаться и орать на вас. А можешь еще что-нибудь поиздавать? Каких-нибудь? Сейчас. Ой, ты пэхнулся на край вселенной. Сейчас. Есть большой плюс у меня, что я им стал невидимым специально, чтобы вы не видели ничего. О, по звуку. По бегу вам ничего, да, не сказал? Ладно, последний звук издаю. Если не угадываете, я вас убиваю. Только этот разговор, других нету. А ну на Е, на Е. Не, на Е нету, на Q нету. Какие твои варианты могут быть, Крошка? Мне кажется, это Reaper Golden Frame. Мне кажется, это QHXR. Да блин, да все, открывайте. Да. Отлично, ребята. Первый раунд за мной. Вот это будет самый веселый ролик. Так что, ребята, ставьте лайкосик, подписывайтесь на канал. Мы записываем веселые ролики каждый день. Стараемся веселить и троллить пацанов. Так, все, не подглядывайте. Беру второго аниматроника. Серега, если сейчас ты не угадаешь, я с тебя жестко угорну вообще. Так, слушаем. Опа. А еще что-нибудь? А других нету. Это какой-то кошмар. Ну-ка, Блин, поиздавай да, что-нибудь. этот, вы как бы и знаете хорошо, вы на грани, ну вот-вот, и уже может даже кто-то из вас угадал. Блин, других звуков нету. Ой. Вы так грустно стоите возле двери. Пробел очень нет. А ну пробел. Не. Правая кнопка мыши. R, F, Ctrl. Ctrl? Да. Нету. Только на F. Ну на G. Не, на G нету. Разные шпилпаки. Ну что, вы угадываете, хлопцы? Я чувствую, вы сейчас опять проиграете. Ну, Сим, твои варианты. ну он в принципе угадал. Мне кажется, это Balloon Boy. Серега, ты? QHR. А где ты? Да ты, блин, угадал! Эй! Хорошо. Ребята, 1-1. Блин, ну сейчас надо мне прям пожестче, да, как-то вам загадать? Есть! Есть в попе шерсть. Слушайте, ребята. It's always a good time at Fredbear's. Ну-ка. Ну-ка, а еще какие-нибудь? А я, кажется, понял, кто это. Кто это? It's always a good time at Это Fredbear's. Коко, The Coca-Tiel. It's always a good time at Fredbear's. Без понятия, кто это. Ну ладно, это попугай Кока. The Coca-Tiel какой-то. Хорошо, хорошо, ну блин. Ну, ребята, ну это... Серега, ты опять камеру невидимую, да, поставил? Нет, какая камера. Блин, я в следующий раз буду сложных брать. Welcome to Fredbear's Family Diner. Еще какие-нибудь. If you follow me, we can play even more Ну games. это сейчас ты угадаешь, потому что реально как-то простовато будет, если честно. Походи так. Я думаю, это Спринг Бонни. Мне как бы не кажется. У него звук какой-то легкий. Да, это Спринг Бонни. Серега, это ты угадал.